Російське вторгнення застало героїв нашого фільма в дачному кооперативі за 15 кілометрів від Харкова. Та вони вже не змогли повернутися і стали вимушеними свідками як варварських обстрілів нашого міста росіянами, так і пограбувань селищ області. Під час окупації вони разом мріяли про повернення додому. Дорога додому в Ігоря та Вадима стала в декілька тисяч кілометрів. Через Європу. А у 72-річного Олександра в 14 героїчних кілометрів вночі через лінію фронта під рашистським обстрілом до передового українського поста для літньої людини з кардіостимулятором та хворим серцем це справжній подвиг. А ще Олександр завдав шкоди росіянам, вилучивши у їхніх танкістів бойовий автомат, який вже після визволення борщової. передав украинским правоохранителям. Загрузился я 23 февраля, погода была хорошая, вот. Ну и думаю, что я буду сидеть. И я поехал уже как бы жить на дачу. Она находится в сторону Липца, поселок Борщевая, вот, возле водохранилища. Дача, э, это кооператив, э, дачный кооператив «Кристалл» называется. Да, в феврале 22 года мы находились на даче. Практически мы там проживали. Мы проживаем с женой, э, прописаны здесь на Салтовке, но по факту мы живем в Борщевой, вот именно Борщевая один в своем дачном доме живем постоянно. А наш председатель жил там постоянно этот год. Стучится в окно он утром, еще темно. Я что такое? Саша говорит, война началась. Я говорю, да быть такого не может. Мы вылезли на... Бетонка возле нас. Смотрим, страшное количество ракет летит на Харьков со стороны Белгорода. Там уже танки э, мимо нас проехали в сторону окружной дороги. Российский, да. Потом мимо нас БТРы прошли с российским флагом. Один БТР по бетонке, другой ниже нас болото. По, типа по, по болоту проехал и дал очередь с крупнокалиберного пулемета. Это, просто лишь бы, лишь бы не, не, не целись. А машины уже не пустили. Через 40 минут уже выехать э, в сторону Харькова э, россияне не пускали никого. А потом... Э, зашло много техники, но ну, не в дачу на наш поселок, а в начале поселка, ближе э, к трассе, и в конце, ближе к водохранилищу, начался обстрел Харькова. День и ночь, э, зенитные вот эти установки, грады, там, ну, в общем, день и ночь это все. От э, трассы до нашего дома метров, наверное, 500. То есть, по большому счету, бомбили. Э, бои шли именно вдоль дороги, там россияне выстроились и начали стрелять по Харькову. Рады слышно было, что ракеты летели. Ну, может, рад, может, ураган, ну, как бы. І свідки з північних, тимчасово окупованих у 2022 році, передмість Харкова і мешканці самого міста в один голос підтверджують масовані обстріли Харкова російською артилерією та ракетами, жорстокість та безглуздість знищення росіянами цілих харківських мікрорайонів. Який сенс був стріляти по житлових будинках, а стріляли саме з кільцевої, зі сторони циркунів, тому що, як бачите, вікна квартири дивляться на ту сторону, так? і ми все це бачили звідти. І прильоти у, в наш будинок теж всі звідти. На базі танків без башні, як самоходные, да, артиллерийские вот, установки, да. их вот это пять штук, и с ними БТР. И вот видно, как по правилам, что 3-4 выстрела уезжали и на другую меняли позиции. Россияне от нас стояли справа 500 метров, это если смотря, смотреть на Харьков, 500 метров. Ну, грады, они вот отстрелялись градом, отъехали. становиться САУ під'їжджають. По суті, тільки з цього пітака э, градами били. А САУ, виходить, вони виїжджали по бетонке до, до водохранилища Муромского. 7 березня в нашу квартиру прилетів снаряд, від якого все загорілося. Квартира вигоріла вщент. На той момент ми ще були у підвалі. І були ще прильоти в наш будинок. На даху стирчала ракета, потім її витягнули звідти. Був приліт Був приліт і стирчала ракета у нас на восьмому поверсі, яка застряла у, в стіні. Ну, как видите, что много квартир у нас выгоревших. Ну и потом, где-то через месяц, мы первый раз увидели, как наши уничтожили сразу пять штук. Пять вот этих э, самоходных артиллерийских. Они же, говорю, ездят гуськом пять штук и э, БТР с ними, видно, командные. И обзор нас хороший, за речкой на Богру они там стояли. И видим, она оно слышно с Харькова так тихо, вроде хлопок, пам, а потом такой гух. Вот. Загорелся один танк, ну это второй, третий, да быстро как-то. А потом стреляют и стреляют. Когда смотрим, они еще попали в БТР, а разница какая, дым черный, резина, ну, колеса резиновые. Ну, в общем, вот это первый раз. Так что интересно. Я через каждый, это напротив меня дома, прям на бугру, обзорность хорошая, выходил, заглядывал. каждые 10 минут выходил, заглядывал. Никто не пришел, трупы не собрал. Это ж в каждой машине по три человека. И БТР там. Вообще вот там они на валяются. Вот такое. Россияне не гребували забавою пострелять по местным жителям танка. Перед нами лух, Болотистой. И они не смогли перед нами стать. И российские войска заняли вот это русские и черкасские тяжки. Российские войска. А мой дом немножко выше всех на, на, на буру. И мы начали печку топить, чтобы ж не замерзнуть. И смотрю, выезжает танк напротив нашего дома. Становится через черкасские тяжки, через лух. И начинает по нам гупать женой. Но не по дому специально. Если бы они хотели нас убить, они бы четко пахнули. А то возле гаража с нашей машины. Э, за домом, потом рядом в огороде, ну, там метров 30, наверное, в курятник соседу. Ну так мы и поняли, что чтобы трубы э, не горели. І у сусіда ж труба горіла. Вот это ж видаті по йому курятнику вдарили, щоб труби позакривали. Ну, субули не палили. Русський мір на все життя запам'ятався мешканцям Харківщини російським бандитизмом, мародерством, пограбуваннями та безцільним знищенням їхнього майна. Кожен день ну, это были в основному ЛНР, ДНР, перші, яких ми увидели, вони значить. Где-то через неделю, через две начали ломами там, это выбивать все двери в дачах. Сначала искали спиртное, сигареты, а потом уже начали э, ну, выносить, что могли. Короче. Там, в основном это электроприборы, вот такое вот все. И каждый вечер, э, оно же листьев не было, мороз, правда, был хороший. Э, к, каждый вечер э, у них бортовой... УАЗик был, они это все грузили, вывозили в сторону липса. ну, наверное, на Белгород, каждый божий день. А потом пошла колонна этих красивых вот этих машинок сельскохозяйственных, они желтенькие такие, собственность Украины, ну, собственность фермеров, я не знаю. Ну, они ее, видно, как-то в кучу собрали, что колонна мимо нас проехала. А улица от нас, самая близкая к трассе, там были несколько хороших домов э, с гаражами, и, видно, ямы были. Подъемники, может. И они туда позавозили генераторы, и вот эти ворованные все машины то ли разбирали, то ли их, ну, короче, перегоняли все это в Россию. Вот такое вот. А в нашем конкретно кооперативе э, они ломали дома, которые были ближе к дороге. И мы ночью и днем слышали этот жуткий треск. Через некоторое, там, через несколько дней я заметил, что они тащат из этих домов все подряд. А потом это достигло, в общем, промышленных масштабов. Вот эти Уралы утром везли снаряды в тишки, разгружали снаряды. После этого там мы слышали оттуда звук разбиваемых снарядных этих ящиков, то есть они готовились к очередному обстрелу. А эти Уралы на обратном пути заезжали уже в наш кооператив, не только в наш, скорее всего. Мебель грузили, технику грузили, в общем, все, что им понравилось. И я несколько раз поднимался туда, наверх, на эти улицы. Ну, разбой, грабеж, то есть следы от этого Урала, который не помещался в дачную дорогу, он просто ехал, давил заборы, выломанные окна двери и... Вот вот эти все следы я, в общем-то, и наблюдал. В общем, грабеж был, в основном, это вот грабили ЛНР, ДНР, вот эти вот войска. Ну, они российские, но видно по разговору, что это только они. А, так какие сволочи, еще один моментик расскажу. Напротив меня там, видно, любитель голубятник, что он голубей там держал в и я Саша это говорю, я все-таки пойду ночью, открою хоть замок, голубей выпущу. Саша говорит, уже не надо идти. Я говорю, что такое? Я остановился БТР, сволочи в мешок, побросали эти голубей и породистые, не то, что там, в общем, мы съели их. Эта война диаметрально изменила світогляд наших героев та их ставление до России и россиян. Раньше, я же говорю, на рыбалку ездил Борисов Катан. Один берег русский, другой берег украинский. Вот. И я воспринимал их как нормальных людей, россиян. Вот. Ну, когда вот это все началось, ну, передо мной бандиты были, не, не русские, не солдаты, а бандиты, просто бандиты. Жулики, я говорю, проходимцы, алкоголики. Вот. Ну, мародеры это в первую очередь. Русские устроили эти стрельбища, видно, чтобы не сидели без дела, так они с этих, ну, с автоматов видно, пулями, в общем, стреляли, ну по дырке везде, в заборе, там это, а за ну, метода по домам стреляли. Грохот такой, тут, потому что видно, что дырки, вот когда мы сейчас уже, ну там, в общем, ну они, я говорю, животные. Я, я никогда не мог подумать, что любой солдат, даже Я не знаю, про німців, про фашистів, то ми слышали з кінофільмів, так це похоже ще. Многі говорять, що німці такого не дозволили собі, як росіяни, я Не знаю. Не можу їх назвати ні людьми, ні нелюдями, ні сусідами. Не знаю, це якісь істоти на двох ногах. Я людина вже не молода і пробувала аналізувати спогади от, про Другу світову війну. То ті, хто пережив ось цю Другу світову війну, вони говорять, що фашисти так не поступали. Фашисти були якимось більш розсудливими, чи що. Вони не знищували ось так все, що бачить. От Все, що бачу, я маю знищити. Все, кого бачу, я маю вбити. Все, кого бачу, я маю над ним познущатися. Звідки у них така ненависть до нашого народу, але те, що це не люди, і те, що це тільки істоти без, без якогось розуму, без, без цивілізації, без, без майбутнього, це я точно можу сказати. Як це можна тепер существувати рядом, я не знаю, або забор строїть, як в Ізраїлі, в общем, не знаю. Но страна то вона громадна, ви розумієте. Ну они все больные, кстати. Больное общество просто там. Потому что вот информация вешает. Хлопать в ладоши, что людей наших убивают. Ну как это? Нормальный человек может это?